асфальтных дорог почти 1000 километров, 975 километров. Капитальный ремонт был выполнен один раз, это когда их восстановили. И мы сегодня ищем нестандартные способы их ремонта. Мы передаем их на баланс государства, потом точно так же, как бы выхаживаем, чтобы они были восстановлены и так далее, и так далее, и так далее. И увеличиваем сроки гарантии. И э, малыми... Да, прошу. Малыми шажочками начинаем, э, скажем, вот пример, мы сейчас находимся в одном из самых современных, в современных в городе, самый, один из самых современных. Думаю, ну, мы, вернем, да? Да. да, мы можем торговаться. Давай восполком. Я такого я, досуга. Я, Хорошо, И вот э, бизнес стимулирован на это, Сами на это идем этими шагами, чтобы малыми ступенечками, о чем мы говорили, создать тот город, город нашей мечты. И обратно опираясь, вот, мы будем на следующий утренний Отряд площадей, опираясь только на мнение жителей. Мы сделали странички в интернете, мы собираем опрос. Сегодня больше 50% обращений жителей приходят прямо мне через интернет, потому что -го года они освободили они ввели эту систему. И мы с жителями сегодня обсуждаем, как мы видим сквер героев, который мы реконструируем до 9 мая. Как мы видим площадь победы, что мы там хотим увидеть. Я... тут нужно еще Нет, мы сейчас берем предпроектное решения, мы формируем техническое задание для проектанта, после этого проектанты дают решение, и мы проводим да. У нас очень было которые я бы там говорил по освещению. Вот, э, то же самое, программа 50 на 50 вместе с бизнесом. Мы делаем подъезды к э, магазинам, офисам и так далее. Вместе с жителями мы делаем по программе 50 на 50 асфальтирования частного сектора. Та вырубка, которая у нас образуется при капитальном ремонте, мы тоже передаем инициативным комитетам, уличкомам. Они ее планируют подготовкой на 5-7 лет у них получается обладу асфальта. Какой у вас объем бюджета конкурса? Значит, э, в прошлом году у нас был 1 миллион, это местный бюджет, в этом году у нас э, порядка 1 миллион 300 тысяч э, Мы сегодня э, скажем тех людей, у кого возможность есть участвовать. Вот, нам я приводил пример, вот, Николай Чанковский. Э, он поддержал наш, наш проект, и он отдает дает тоже миллион на такие же инициативы. Проблемы с казачислом есть. Да? Типичные проблемы для всех обратно. Здесь э, без общения, без обратной связи с инициативными группами ничего не будет. У нас есть такие проблемы, мы стараемся общаться с инициативными группами, показывать, разъяснять, объяснять, где наши вопросы, где вопросы других инстанций. И Где с поставщиками оборудования, давать я да, личные гарантии, даю да, вот, скажем, ищем компромисс ищем. Решение. Да, да. Проблемы те же. А мы знакомы. Да, мы приезжали к ним по А вот состояние наших дорог. Ну, вот видите, да. И вот, и вот это, я скажу, это одни из самых лучших наших дорог. Мы сейчас начали, ну, не, не те, которые, конечно, за эти три года мы капитально начали восстанавливать. Поэтому задача наша, да, и мы такую стратегию для себя, стратегическую цель поставили, полное восстановление сварного покрытия. И системно пошагово к этому идем. Это не будет быстро, но с этого года начали немножко тротуары делать. На следующий год вот мы динамику-то увеличиваем. А у вас такое коммунальное предприятие? Мы посчитали. И сегодня обратно мы изучаем мировую практику, мировой опыт. Сегодня на аутсорсунг переходят даже мировые компании. Поскольку заказывать услугу дешевле, чем содержать организации, которые запись. Понятно.